Привет, мои ребятки-лягушатки! Начинаем занятие. Прозвенел звонок, начался урок. Здравствуйте, ребята! Я рада, что вы меня смотрите, что вы вместе со мной репетируете. Привет, мои ребятки! Давайте-ка мы с вами натягиваем запорчики. Сильно натягиваем. Трубочку. Заборчики, трубочку натянули. Молодцы. Рули взяли, поехали. Молодцы. Едем, удивляемся. Листочки уже у нас упали, но мы все равно с вами поем песенку. Листопад, листопад, листья по ветру летят. Приготовились? Листопад, листопад, листья по ветру летят. Потоньше голос. Листопад, листопад, листья по ветру летят. Листопад, листопад, листья по ветру летят. Листопад, листопад, листья по ветру летят. Хорошо, молодцы. Мы перебегали берега. Мы с вами в прошлый раз, на прошлом занятии, на онлайн-занятии, такую песенку уже пробовали, пели. Давайте вместе. Мы перебегали берега. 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 Следующую песенку вспоминаем. Я шагаю вверх, я шагаю вниз. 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 Теперь сами. Я вам буду только губами показывать, петь с вами не буду. Вы теперь сами пойте, вы сами умеете. Ладно? Прилетайте, птички, к нам, к нам, к нам. Зернышки я птичкам дам, дам, дам. Прилетайте, птички, к нам, к нам, к нам. Зернышки я птичкам дам, дам, дам. Клювиками птички, клю, клю, клю. Я смотрю на птичек и пою. Прилетайте, птички, зернышки я птичкам дам, дам, дам. Клювиками птички клю, клю, клю. Я смотрю на птичек и пою. Прилетайте, птички, к нам, к нам, к нам. Зернышки я птичкам дам, дам, дам. Клювиками птички клю, клю, клю. Я смотрю на птичек и пою. Теперь голос сделаем тонкий-тонкий. Прилетайте, птички, к нам, к нам, к нам. Зернышки я птичкам дам, дам, дам. Клювиками птички клю, клю, клю. Я смотрю на птичек и пою. А теперь встали. И мы с вами сейчас поем песенку «Скок, скок, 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 молодой дроздок». Не забываем, что мы сначала крылышками «Скок, скок», потом хлопаем себя по бедрышкам. Молодой дроздок. Вспомнили? Приготовились? Встали?
Все подтянули спинки красивые, приготовились и поем. Скок, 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 молодой дроздок. Теперь погромче. Скок, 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 молодой дроздок. Скок, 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 молодой дроздок. Теперь я только играю, вы поете сами. Поехали. Делаем голос. Молодцы. Теперь можно сесть и будем сейчас петь дальше. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Вдруг охотник выбегает. Прямо в зайчика стреляет. Пиф-паф, не попал. Хитрый зайчик ускакал. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Вдруг охотник выбегает. Прямо в зайчика стреляет. Пиф-паф, не попал. Хитрый зайчик ускакал. Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Вдруг охотник выбегает, прямо в зайчика стреляет. Пиф-паф, не попал, хитрый зайчик ускакал. Раз, два, три, четыре, пять, вышел зайчик погулять. Вдруг охотник выбегает, прямо в зайчика стреляет. Пиф-паф, не попал, хитрый зайчик ускакал. Хорошо, молодцы. Сегодня мы с вами начнем, дети, учить песенку, которая называется «Неприятность эту мы переживем». Это песенка из мультика про кота Леопольда. Все мультики любят, да? Я тоже люблю. И про Леопольда мультик люблю и знаю хорошо. Давайте мы с вами начнем изучать эту песенку. В небесах высоко ярко солнце светит. Очки я делала, чтобы лучше ноты читать. Тут у меня слова написаны. Я буду их в очках читать. В небесах высоко ярко солнце светит. Да чего ж хорошо жить на белом свете? Давайте попробуем. В небесах высоко ярко солнце светит. Еще разочек. В небесах высоко ярко солнце светит. Запомнили чуточку? Давайте еще три разочка со мной споем. Приготовились. В небесах высоко ярко солнце светит. Два. В небесах высоко ярко солнце светит. Один. В небесах высоко ярко солнце светит. Да чего ж хорошо жить на белом свете? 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 Три разочка. Да чего ж хорошо жить на белом свете? Два разочка. Да чего ж хорошо жить на белом свете? Один разочек. Да чего ж хорошо жить на белом свете? Если вдруг грянет гром в середине лета. Если вдруг грянет гром в середине лета. Если вдруг грянет гром в середине лета. Еще разочек. Если вдруг грянет гром в середине лета. Три разочка. Если вдруг грянет гром в середине лета. Если вдруг грянет гром в середине лета. Один разочек. Ой, что-то у меня глаз зачесался. Если вдруг грянет гром в середине лета. Неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем.
повторяется этот кусочек, повторяется два разочка. Неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Опять три разочка со мной. Неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Два разочка. Неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. И один разочек. Неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. А теперь постараемся весь куплетик спеть с вами. В небесах высоко ярко солнце светит, да чего ж хорошо жить на белом свете. Если вдруг грянет гром в середине лета, неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Еще разочек от начала до конца. Раз, два, три. В небесах высоко ярко солнце светит, да чего ж хорошо жить на белом свете. Если вдруг грянет гром в середине лета, неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Давайте вместе со мной. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Я вам дарю улыбку, а вы мне подарите. Вот, мне нравится ваша улыбка. Давайте вместе. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Еще два разочка. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Еще один разочек. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Если в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Если в сердце чужом не найду ответа, неприятности это мы переживем. Если в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Еще три разочка. Если в сердце чужом не найду ответа. Если в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем. Неприятность эту мы переживем. Два разочка. Если в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем. Вместе. Еще у нас останется один куплетик, который вы получите сначала сами, а потом мы его продолжим с вами учить на следующем занятии. В небесах высоко ярко солнце светит. В небесах высоко ярко солнце светит.
Да чего ж хорошо жить на белом свете, если вдруг грянет гром в середине лета, неприятность эту мы переживем, неприятность эту мы переживем. Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Если в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем, неприятность эту мы переживем. А сейчас, ребятки, мы с вами повторяем песню «Лягушачий джаз». Весел, помните, лапки у нас вот такие. Приготовили лапки? Веселые лягушки, болтушки, хохотушки, расселись на кувшинках, и начался квартет. Четыре лягушонка пропели звонко-звонко подружкам квак-макушку, но те сказали нет. Нет, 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 вы не так поете. Нет, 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 вы не достаете. Нет, песенку сорвете, мама на самой высокой ноте. Квартет не нарушайте, а лучше подыграйте. На тонких камышинках лесной веселый час. Сильней в кувшинке дуйте, над музыкой колдуйте. Песня непременно получится у нас. Позже ее споем вместе с музыкой. Сейчас мы с вами просто повторили слова у этой песни. Еще повторим несколько наших песенок. Что нам осень принесет? Что нам осень принесет? Что нам осень принесет? Яблоки румяные, сладкий мед. Яблоки румяные, сладкий мед. Делаем голос потолще. Что нам осень принесет? Что нам осень? Яблоки румяные, сладкий мед. Яблоки румяные, сладкий мед. Песенка про жука. Я найду жука в цветке, я держу его в руке. Жук такой хорошенький, вся спина в горошинку. Жук такой хорошенький, вся спина в горошинку. Я хочу с жуком поладить, спинку пеструю погладить. Жук дружить не захотел и с ладошки улетел. Улетел наш жук. И песенка, которую мы сегодня с вами еще одну начнем учить, она у нас уже посвящена Новому году. Скоро, ребятки, праздник Новый год. И хотя на улице у нас еще снега нет, и еще у нас листочки лежат желтые, уже скоро, смотрите, уже холодно стало, на улице неприятно. Скоро уже наступит зима, будет снег, и будет праздник Новый год. Придет этот мороз, принесет подарки, у нас будут утренники, праздники разные. И мы с вами песенку поем про зиму, которая называется «Раз морозной зимой». Я думаю, что ваши мама и папы такую песенку тоже раньше учили, когда были маленькие, тоже такую песенку знают. Но вот когда я была маленькая, мы точно такую песенку пели. Раз морозной зимой вдоль опушки лесной шел медведь к себе домой в теплой шубе меховой. Давайте еще раз повторим все слова. Раз морозною зимой. Поем пока. Раз морозною зимой. Еще раз. Раз морозною зимой. Еще три раза. Раз морозною зимой. Два. Раз мороз.
вдоль опушки лесной. Запомнили? Раз морозную зимой, вдоль опушки лесной. Поем все вместе. Раз морозную зимой, вдоль опушки лесной, шел медведь к себе домой в теплой шубе меховой. Шел медведь к себе домой в теплой шубе меховой. Ну, понятно, дети, какая у него может быть еще шуба? Конечно, меховая, правда? А шуба другая не бывает. Так, еще раз. Раз морозную зимой вдоль опушки лесной шел медведь к себе домой в теплой шубе меховой. Раз морозную зимой вдоль опушки лесной шел медведь к себе домой в теплой шубе меховой. Еще три раза. Раз морозную зимой вдоль опушки лесной шел медведь к себе домой в теплой шубе меховой. Раз морозною зимой вдоль опушки лесной шел медведь к себе домой в теплой шубе меховой. Раз морозною зимой вдоль опушки лесной шел медведь к себе домой в теплой шубе меховой. Шел он, шел к своей берлоге по проселочной дороге. И шагая через мост, наступил лисе на хвост. Ужас какой. Представляете, как лиса рассердилась? Представляете, да? Шел он, шел к своей берлоге по проселочной дороге. И шагая через мост, наступил лисе на хвост. Давайте. Шел он, шел к своей берлоге. Шел он, шел к своей берлоге. Шел он, шел к своей берлоге. Последний разок. Шел он, шел к своей берлоге по проселочной дороге. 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 И шагая через мост, наступил лисе на хвост. И шагая через мост, наступил лисе на хвост. И шагая. И шагая через мост, наступил лисе на хвост. Еще два раза. И шагая через мост, наступил лисе на хвост. Один раз. И шагая через мост, наступил лисе на хвост. Теперь все от начала до конца поем песенку, а на следующем занятии мы с вами продолжим ее уже изучать дальше. А вообще я вам, мамам, отправлю эту песенку, видео, мультик, и вы посмотрите, дети, и слова получите, ладно? И будете знать, а что же там такое произошло? Рассердилась лиса или не рассердилась? И вы узнаете, почему зимой медведь спит, почему он по улицам не гуляет? Расскажите мне потом, когда придете с удаленки, и расскажете мне, хорошо? Поем. Раз морозною зимой вдоль опушки лесной шел медведь к себе домой в теплой шубе меховой. Шел он, шел к своей берлоге по проселочной дороге и шагая через мост наступил лисе на хвост. Сегодня я с вами, ребятки, прощаюсь. Итак, у нас сегодня с вами две новых песенки, которые называются «Раз морозную зимой», и вторая песенка называется «Неприятность эту мы переживем». Пожалуйста, поучите дома. И даже, знаете что, посмотрите дома мультик про кота Леопольда, где такая песенка поется. Хорошо? Ну все, мои хорошие, пока. До встречи. Я вас жду. Я скучаю, ведь я сижу в кабинете и жду, когда у меня ребятки придут. Пока, мои хорошие. Дети, я же вам обещала, вам сказала пока-пока. Я же вам обещала, что мы будем сначала петь про лягушек. А только потом закончим занятие. Давайте-ка, мои хорошие. Как-то мы с вами без песни. Лапки у всех вот такие.
Вы сели на коврик? Сели? Кма! Я на коврике сижу. Веселые лягушки, болтушки, хохотушки расселись на кувшинках, начался квартет. Четыре лягушонка пропели звонко-звонко. Подружкам-квак-квакушкам, но те сказали нет. Нет, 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 вы не так поете. Нет, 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 вы не достаете. Нет, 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 песенку сорвете нам на самой высокой ноте. Подыграйте на тонких камушинках лесной веселый джаз. Сильней в кувшинке дуйте, над музыкой колдуйте. Песня непременно получится у вас. Вот, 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 это то, что надо. Вот, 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 молодцы ребята. Вот, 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 лягушата рады. Это просто класс, лягушачий джаз. Пока-пока. До свидания, ребятки. Не забудьте хорошенько дома позаниматься и посмотреть мультик про Леопольда. Как говорились? Все, до встречи.